Мои палаточные города, я все их расставляю, как попало. Здесь каменщика сроду не бывало, и Андерсон не приезжал сюда. Мои палаточные города увидела и замолчала хмуро. Нехитрою постройкою города их полотняная архитектура привязаны к березовым стволам. Они стоят, их ветер не колышет. Живет мошка в них с зноем пополам. Дожди и солнце схожи через крышу. Они в болоте дом свой узнают и на скале сумеют приютиться. Перед зимой летят они на юг и складывают крылья, словно птицы. Что ж, уходи, ни слова не скажу. Дворцы мои убоги до смешного. В пути я их веревками вяжу. Я ставлю их и разрушаю снова, но я не изменю им никогда. Для каменных домов и женской ласки мои палаточные города, вместилища невыдуманной сказки.